Максима погубила его доброта. Да. Я все равно буду с тобой целоваться. Она не покидает Максима, это очень хорошее качество. Одобряю. 11. Мы останемся с тобою пеплом после того, когда ты вновь удалишь из друзей. Давай убежим из города в кровать, ведь мы оба с тобой ненавидим людей. И под одеялом, трогая на ощупь, обнаружим порезы на теле друг друга. Я хочу дышать тобой, но моя слизистая выжжена в кровь, за окном воет вьюга. Москва подъезжает, будь осторожен, столько же дел, что и было тогда. Не нужно поспать, все так же сложно, вспомнить бы утром, что было вчера. А так все нормально, покуш хватает, я написал новый альбом про тебя. Меня так же любят, возможно и больше, но мне не нужна их любовь. Я не чувствую себя как дома, я даже дома у себя не чувствовал себя как дома. Наверное, тебе это знакомо. Мою семью можно пересчитать по пальцам столяра. Я толерантен к н***тикам, если без тебя. И если хочешь, можешь попрощаться навсегда со мной, но никогда не забывай проверять, что я живой. Мы останемся с тобою пеплом после того, когда ты вновь удалишь из друзей. Давай убежим из города в кровать, ведь мы оба